Щирі вітання любителям спорту. До зимової Олімпіади 2014 року залишається буквально декілька днів. Тож сьогодні поговоримо про зимові види спорту, а конкретніше про хокей. Сьогодні у нас в гостях президент Федерації хокею Донецької області Ігор Ончул. Доброго Здравствуйте. дня! Здравствуйте! То спочатку познайомимось трошки з гостем, Ігоре Петровичу, ви самі виростали в артистичній родині. Яким чином ви потрапили у спорт? Ну, вы знаете, мое, вот, так сказать, первые мои шаги в хоккее были сделаны после того, как в школу, в которой я учился, пришел тренер, была собрана линейка, это было начало 80-х годов, и на линейке объявил, что производится набор в группу, в секцию хоккея, в детско-юношескую спортивную школу, в дворце спорта «Дружба», и как-то вот так послушав, придя домой, отыскав какие-то коньки на два размера больше, на следующий день я уже был на этой тренировке. И с тех пор с хоккеем ну, по жизни, можно сказать. Какой это был приблизно рік? Ну, хотя бы это был, ну, это был початок 83-й, десь так. В золотой шайбе брали участие? Брал, да. В Золотой шайбе» принимали участие, вот э, э, как бы команда еще Жековский на тот момент были, к сожалению, сейчас этого нет. Э, и э, ну в одном турнире участие принимал уже будучи, так сказать, учащимся этой детской юношеской спортивной школы. А далее после детства. Ну вы знаете, пришло? вот когда нас собрали, вот команды, главным тренером был детской школы Петров Сергей Ефимович, тренером команды, которой я был, был Слепов Владимир Михайлович, еще занимались Костюков, э, с ребятами занимался э, и так далее. Там, ну, было, был серьезный тренерский штаб. Я вам скажу так, э, когда нас э, собрали, Первый год-два мы играли с киевским соколом, с детьми, с ребятами, с нашими ровесниками и проигрывали там 20-0. Но спустя 3-5 лет мы уже играли с ними на равных и, и побеждали. Это была такая равная конкуренция. 76-й год, вот ребята рождения были у нас серьезные, очень подготовленные. 74-й, 78-й. Вот эти ребята... Показували результати на чемпіонатах України, попадали в зборну команди України по своїм розростам, а деякі попадали навіть в зборну команду Соєцького Але сьогодні ж ви не лише президент Федерації хокею Донецької області, ви маєте посаду і Федерації Загальній. Хто, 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 хто ви зараз в хокеї України? Ну, ви знаєте, я на сьогоднішній день, як Федерація хокею Донецької області, я її возглавляю. Также являюсь членом Совета и Исполнительного комитета Федерации хоккея Украины, что позволяет решать более масштабные, более глобальные вопросы совместно, в сотрудничестве с руководством Федерации хоккея Украины и дает возможность принимать те или иные решения, непосредственно на них влиять. Отже, мы можем сделать вывод, что если вы прошли от Від дитячо-юнацької школи і до, до такого рівня, то відповідно в хокей про хокей, ви знаєте все. Отже, судячи з вашого досвіду, коли краще віддавати, наприклад, дитину до хокею, і як це зараз відбувається? Адже сьогодні теж існують дитячі юнацькі школи з хокею. Ну, ви знаєте, на цей счет суспільно різні міння. Якщо відталкуватися від школи. советской школы, Тарасовской школы. Э, в принципе, реально вот уже в 5-6 лет, чтобы ребенок э, уже приходил в стены США. Э, опыт э, заокеанский, и то, что я видел собственными глазами, там детей ставят на коньки уже в 4 года. А я... суглобы, как это Ну, Это просто катание, это mm -hmm. как массовое катание, общее... Так сказать, как бег, так же и катание. Mm -hmm. Это может быть просто ставят катание для начала, никаких нагрузок нет. Позже уже, когда уже сформирован более или менее организм, уже начинаются, так сказать, какие-то уже непосредственно хоккейные направления вот больше даются там именно именно хоккейные. А для начала это просто катание. Нужно, чтобы человек научился кататься правильно. Це саме, це основа ты не умеешь правильно кататися, то хорошого тебя не вийде. Гаразд, а от як може зрозуміти або маму, що от моя дитина має певні параметри фізичні, якісь кондиції, на які можна от глянути і сказати, от можливо дитину варто спробувати? Ну, Ви знаєте, ніяких ограниченій, за виключенням медицинських, які. <гум> категорически запрещают тому или иному ребенку заниматься спортом в принципе, никаких ограничений для того, чтобы ребенок пришел на просмотр в ДЮ США и попробовал заниматься, не существует. То есть он может быть и гладеньким, и, например, худеньким, может быть, это, скажем так, высоким, невысокого взрослого. Это вообще не, не играет роли никакой. Вы знаете, эта роль не играет на самом деле, потому что ну, в пяти шестилетнем возрасте ребенок какой он будет там к 15-16 годам это да. очень сложно ну, предположить и поэтому ограничений нет худой он ведь есть конкретный пример когда Уэйн грецкий он на самом деле его конституция он очень худенький Фурмина Но война. все помнят что этот человек делал на ледовой площадке его рекорды по сей день не побиты те которые он поставил это был маэстро. Поэтому в то же время есть люди, которые под 2 метра ростом и, так сказать, в плечах гораздо шире. Но у них другие функции на ледовой площадке. Например, Андрей Назаров. Ну, Хотя Андрей Назаров это хороший, хороший хоккеист. Помимо ширины плечей, он еще и думающий хоккеист, который поиграл за океаном не один сезон. Ну и все-таки третье, третье, место в конференции «Захид» это просто так не дается. Вы сами ответили на вопрос. Гаразд. А э, куда можно сводить дитину? Хотя бы спробувати. Как а... есть США, в Донецкой области? В Донецкой области существует детско-юношеская спортивная школа номер 7. Э, так сказать, школа городская, городской совет, э, лично мэр принимает участие, принимал участие в ее создании и поддерживает эту школу каждый месяц, каждый день и так далее. Это муниципальная школа. На сегодняшний день сформирован штат, хороший, хороший тренерский штаб сформирован. Порядка более, ну, около 500 детей занимается в этой школе. Естественно, позанимавшись 3-5 лет, вот ответив на вопрос, Ваш предыдущий подходит человек и видит в нем тренер развития, видит он в нем, так сказать, хоккеиста с большой буквы, который сможет выступать за национальную сборную в перспективе. Естественно, определенный отсев неизбежен, но видя то, что этот ребенок любит хоккей, он хочет продолжать, пусть даже на любительском уровне. Федерация хоккея Донецкой области мы продумали этот э, аспект э, на сегодняшний день. Вот ледовая арена Марабушта там создана. Хозрасчетная группа, куда родители, которые хотят, чтобы их ребенок продолжил, э, они могут привести ребенка, и им также будут заниматься квалифицированные тренеры, которые Будут помогать человеку понять, что такое хоккей на самом деле. Может он в дальнейшем пополнит любительский какой-то коллектив. Это станет его хобби. А эта школа, она базуется на лидере, так я разумею? Чи... Школа базируется как бы на алмазе. Нет такого, что у нас а. есть три ледовых арены в городе Донецке. Угу. Это «Алмаз», «Лидер» и э, «Дворец спорта Дружба». На сегодняшний день занятия детской юношеской спортивной школы проходят на всех трех аренах. На трех аренах. Гаразд, а как в области? Насколько я знаю, Краматорск, Дружкивка подключилась. Слава Богу, вот в прошлом году, в конце прошлого года, э, Донецкая область пополнилась еще одним полноценной ледовой ареной. Это город Дружковка. На сегодняшний день там создана уже детско-юношеская спортивная школа. Активно ведется работа по набору детей. Есть дети, которые ну, подходят, есть дети, которые не совсем. Там же создаются вот такие полу как бы коммерческие группы, куда можно своего ребенка привести. Але туда дети прямо целым кушем, то есть Славянск, так? ну разные регионы, разные угу. города, которые, так сказать, находятся в близости от Дружковки, в принципе расстояния небольшие и детей привозят. Также есть детские группы в городе Краматорск. но к сожалению там открытая площадка и летом она функционировать не может, но угу. там тоже есть группы детские. И, в общем-то, занятия ведутся. В Мариуполе есть каток, э, похож он на каток Марабушта, который в Донецке есть. Это не совсем ст ст стандартная хоккейная площадка, но там тоже есть подвижки по вот этим любительским группам. И, в принципе, при желании есть любительские взрослые коллективы и с возможностью и деток подкатывать, чтобы они... Минулого року я бачив, як грали діти з Краматорська і як грали донечани. Золота шайба. Це був турнір Золота так. шайба так, донечани, зрозуміло річ, виграли, здається, там з величеньким. Програли. Рахунком. Програли. Ні, ну, той матч, який ми бачили, а, той і виграли. Може так. так. Прошлогодній «Золотой Шайби це була ініціатива Федерації, хокея Донецької області, провести от регіональну Золоту шайбу. І в фіналі, к сожалению, там, донецькі ребята проіграли. Краматорской команде. И краматорчане выиграли эту областную золотую шайбу. Вы знаете, в этом году инициатива президента хоккейного клуба Донбасс Бориса Викторовича Колесникова провести всеукраинскую золотую шайбу. И вот сейчас этот вопрос усиленно прорабатывается вместе с Федерацией Хоккей Украины, чтобы провести отборочные региональные соревнования. И после провести, так сказать, среди победителей региональных соревнований финальную часть, возможно, в городе Донецк. А какие у нас основные детячие турниры? Вы знаете, детские турниры, значит, начиная с 11-летнего возраста, те детско-юношеские школы, которые существуют в Украине, по возрастам проводятся чемпионаты, чемпионаты Украины, по возрастам, начиная с 11-летнего возраста. В свою очередь, вот сейчас под эгидой вот, клуба вот, или кубка «Золотая шайба» мы хотим дать возможность э, и уже попытаться посоревноваться детям до там, 10 лет, которые там, 8, 9, 10 лет, чтобы они могли уже выйти, так сказать, и первый матч, ну, какой-то вот уже, так сказать, официальный сыграть. Для что ты крыху З хлопцями все, все, все зрозуміло. У мене один мій знайомий сказав, що його донька мріє про те, що вона хоче стати хокеїстом. Наскільки це можливо? Ну, ви знаєте, в європейському хокеї, в североамериканському хокеї дуже развит женський хоккей. У нас, к сожалению, після. 15-20 летнего вакуума, вот, по крайней мере в Донецке. Сейчас идет процесс становления хоккея в целом. И естественно упор идет на, там, человечий, на хоккей. человечий хоккей. Команда мастеров «Донбасс», детская школа, академия хоккейного клуба «Донбасс». В свою очередь вот в рамках хозрасчетной группы на ледовом катке «Марабушта» при поддержке вот федерации на сегодняшний день уже ведется набор э, в группу женского хоккея. С какого приблизного вику девчата туда потрапляют? Ну вы знаете, на сегодняшний день стоит задача сформировать хотя бы одну группу 15-20 человек разных возрастов и привязки к какому-то году на сегодняшний день нет, потому что количество девочек, которые желают заниматься хоккеем, ну, их оно не столь не столь велико. Як мальчик. Але вони є. Є. Але на сьогоднішній є. день порядка 10 человек вже займаються і кваліфіцірований тренер відділений тренування. Гаразд, а якось мотивуються юні спортсмени. Тобто, так, вони вже задіяні, вони е, навіть можуть потроху починати свій вибір. От вони стали на ковзани, вони взяли ключку до рук, е, далі. Якщо хтось із них талановитий, які ним, можливо, бонуси існують, чи можливо якісь там, ну тобто, чи існує якась мотивація іти далі? Ну, якщо я знаю, от західний досвід американський, людина фактично ще зі школи вже отримує фактично професійні навики, її, її вчить там професійний тренер. І далі людина, якщо йде в спорті добре, то вона краще соціалізується. Тобто їй йдуть бонуси, їй просто платять держава їй просто платить гроші за те, що вона займається спортом. Ясно, що у нас ще не настільки все, ну, чи це ще питання, чи коли у нас це буде чи ні. Але чи існує у нас якась мотиваційна альтернатива? Безусловно, діти, які от займаються в нашому в США, якщо є задатки, то. этот ребенок... Ну, начнем с того, что хоккей – это коллективный вид спорта. И э, в любом коллективе, в команде, если есть лидер, и их может, он может быть не один, это может быть капитан, ассистент капитана и так далее. Более выдающиеся задатки, если изначально. Если речь идет о Донецкой области, то с учетом того, что есть... Э, хоккейный клуб «Донбасс», который является локомотивом всего украинского хоккея, если ребенок будет заниматься в детско-юношеской спортивной школе, а прямо скажем, она находится под крылом хоккейного клуба «Донбасс», потому что они помогают очень серьезно этой школе. При хоккейном клубе «Донбасс» создана академия хоккейного клуба «Донбасс». Это ребята там 15-98 года вот сейчас рождения. Другими словами, ребенок из ДС США может попасть в академию, хоккейного клуба «Донбасс». Потом он может пополнить ряды хоккейного клуба «Молодая гвардия». Это тот коллектив ХК «Донбасс», который выступает в молодежной хоккейной лиге. И прямая дорога ему хоккейный клуб «Донбасс». А кто следует за этим? Кто, кто и помечает этих людей? Ну, для этого существует тренер. Скажу вам так, что на сегодняшний день... То -то информация вижу... собирается от тренера, так? Естественно. Любой угу. ну, тренер, который, которыми сегодня укомплектована наша дю США, это хорошие тренеры. И он видит, кто может, кто не может. Он видит в процессе. Он, если одному необходимо катание, подправить другому владение клюшкой и так далее, он индивидуально может где-то каждому э, корректировать. А тренерский склад у вас есть? Есть дончане, есть ребята россияне. Как бы тренерский штаб укомплектован в необходимом. Головне, количестві... щоб це був фахівець фахівець Безусловно. високого рівня. Так, е, гаразд. Про турніри ми поговорили про золоту шайбу, ви вже розповіли, так? в якому форматі вона існує. І навіть сказали, що вона буде на всеукраїнському масштабі. Дуже би хотілося, щоб ми рішення це прийняли і возродили золоту шайбу. Которая, к сожалению, всіукраїнське не проводиться ну очень давно. Ніскільки десятків лет вона не проводиться. Гаразд. Зараз ми тоді завершуємо тему дитячого хокею і переходимо. Трошки інша площина. Все таки дорослі теж трошки можливо десь діти, їм теж хочеться грати, їм теж хочеться перемагати, здобувати свої трофеї. Ми поговоримо про любительський хокей, уже дорослий. Але ми підготували сюжет вчора, буквально, тобто в неділю ми знімали любительський матч між другими складами других команд обласного чемпіонату Федерації хокею Донецької області. І власне зараз ми цей сюжет покажемо, чим завершилось, і взагалі це як певний зріз того, що відбувається у нас в любительському хокеї. Будь ласка, сюжет. Хокейне життя льодового палацу Лідер вирує не на жарт. Щойно відтренувалися юні хокеїсти, їм на заміну виходять дорослі любителі хокею. Свого часу вони починали фактично з нуля. Хокей появився 6 років тому при відкритті лідера. Сформувалися ребята, не вміючи кататися. І в шести років ми достигли, що ми граємо достіглишоми Донецькій області чемпіонаті. любителів. донеччани сьогодні на п'ятому місці турнірної таблиці. Проте сподіваються, у другому колі все-таки пробитися до плей-офф, куди потрапляє четверта команда. Поза тим Донбас, як географічне поняття, ширше ніж власне Донецька область. Відтак в обласному чемпіонаті беруть активну участь також і Луганчани. Перша команда знаходиться на першому місці і друга команда знаходиться на першому місці. Команда сама Северодонецька, Їздимо сюди на турнір на пірісад Донецької області. Федерація. Сєвєродонецьк є свідовий дворець спорту, но в ньому не тульда. А така от арена, один в один в Луганській. Ми на ній катаємося. Зауважимо, що спортсмени з Луганщини досить високо оцінюють майстерність донецьких колег. Фірам круги встрічаються. да. виграли тяжело було, але виграли. Ігра така напряжена була. Судять домашні матчі донечани. У цій сфері вони досягли чималого прогресу. Те, що цього разу вони судили гру других складів любительських команд, ще не означає, що робота ця була легка. «Судити любителів треба знати більше, ніж правила. Нужно попитатися далекому чоловіку, пояснити, чому він не прав, і чому можна зробити саме так. І тим не менше, судячи з результату матчу, жодних претензій щодо суддівства у гостей не може бути. Вони перемогли з рахунком 3-2. Гаразд Кто они, хоккеисты-любители? Где берутся эти люди? Как они приходят в хоккей? И, власне, теж вопрос, насколько это дорого коштує? Ну, вы знаете, кто они? Любительский хоккей на самом деле объединяет людей, которые любят хоккей. Это в том числе люди, которые занимались в прошлом хоккеем, играли где-то. Это люди, которые никогда не занимались хоккеем, в том числе, но они любят хоккей. Есть люди, которые стали месяц назад на коньки. Есть люди, которые там, год катаются, два. А есть люди, которые тоже прошли Дю США и любят хоккей. Формируются команды, вот как-то люди объединяются, на сегодняшний день Федерация хоккея Донецкой области попыталась объединить вот это движение любительское. Мы проводим круглые столы, обсуждаем так сказать, пути развития, турниры учреждаем. Вот открытый чемпионат Донецкой области, Кубок Федерации хоккея Донецкой области проводили, турниры приуроченные к Дню Победы. Дню освобождения Донбасса сейчас планируется, ну, посмотрим, как получится проведение кубка губернатора, который э, будет, я думаю, открытым. Приедут гости из России, э, из других областей. На сегодняшний день э, кубок Федерации Донецкой области и Чемпионат области к нам приезжают ребята из других областей, вот там Днепропетровск, Луганчане они играют в наших турнирах. Это тоже любительские команды. Игроки в рамках каждого, каждой команды, каждой клуба, это разные социального уровня, статуса люди. Объединяет их именно любовь к хоккею. И тем не менее, фактически, регулярные чемпионаты, В ці люди виходить, у них є час на тренування, у них є місце, де тренуватися, і є місце, де показувати свої навички. Знову повернемося до інфраструктурного питання. Луганчанам, як видно, приходиться за 100 кілометрів добиратися до Луганська тобто із Сєвєродонецька команд... команді, Треба добратися до своєї арени в Луганську, тобто 100 кілометрів. Для тренування. У, у них. У них своєї фактично немає. У нас трошки краща ситуація, так само набагато краще. Скільки у нас виходить арен? Арени є в Донецьку, є в Краматорську, є Три в, в Дружківці. Краматорськ, Дружківка це повноразмірні хокейні площадки і площадки, так сказати, не, стацион... ну, не стандартні. Маріуполь, в Донецьку Марабушта. И, так сказать, вот таких нестандартный тот же в Донецк-Сити есть каток. Поэтому возможность кататься есть. Любители катаются, естественно, приоритет это детская школа Дю США, и дети занимаются в удобное время. Да? Любители, в свою очередь, по окончанию занятий Дю США, они берут это время, ну як називається, ночноє час. Тобто люди, якщо хочуть, вони свого досягають. Гаразд. І ми тут зачепили ще одне питання дуже важливе. І фактично в цьому, в цьому Донецький хокей зробив такий крок, якого до, до, до того. Фактично, якось нікого, мабуть, і не з'являлася ідея робити. У нас є повноцінна школа суддів. Розкажіть, що це за школа власне, і чого досягли е, ті люди, які прийшли в цю школу. Ви знаєте, от в процесі того, як от йде становлення донецького хокею, є хокейний клуб Донбас, який показує успіхи. развития детского хоккея. Но мы в определенный момент столкнулись, что в судействе кадры судейские просто-напросто отсутствуют. И тогда было принято решение, что нужно с этим что-то делать, как-то этот вопрос решать. Было принято решение, что совместно со спортклубом Донецкого государственного университета управления мы решили открыть школу хоккейных арбитров куда пригласить, так сказать, желающих из донецких ребят, которые потенциально могут, хотят заниматься именно судейством. а но у вас уже есть такие вагомые результаты. Четверо уже из этих людей. Расскажите, куда они поехали. Четыре наших, так сказать, арбитра, они на сегодняшний день приглашены на Олимпиаду в Сочи обслуживать матчи Олимпийских игр. В хоккейном векторе из Украины больше никто не поехал на Олимпиаду. И это нас, ну, это стимулирует, это говорит о том, что есть уже результат, и мы идем в нужном направлении. Мало того, на сегодняшний день школа работает уже не первый сезон, и присоединились к процессу обучения ребята из Одессы, из Луганска. И они хотят получать знания. Ведут занятия судей международной категории. Мы привлекаем опытных арбитров для того, чтобы они проводили с ними занятия как на льду, так и в аудитории. Плюс они усиленное усиленно изучение английского языка, потому что арбитр должен свободно разговаривать на льду. Потому что вы видите... Ну, власне, это... власне, наші судді судять не тільки ж е, любительські, але й МХЛ судили вже, КХЛ судять, чи, чи в наступному вже ну, році можливо будуть? Можливо, так. так. І все-таки, е, Ігоре Петровичу, прогнози, ясна річ, справа не дуже вдячна. Але чи може так трапитись, що вже на наступну зимову олімпіаду е, від України? Ну, власне, якщо говорити про український хокей у розрізі Донецького хокейного Ренесансу, поїдуть і донецькі спортсмени-хокеїсти на майбутню Олімпіаду. Ну, давайте так сказати, про майбутню Олімпіаду ми поговоримо трошки пізніше. Зараз хотілося б зупинитися на тому, що в цьому году. сборная Украины будет принимать участие в чемпионате мира в рамках своего, своей подгруппы, своего дивизиона, который пройдет в Сеуле, в Корее. И задачи стоят, нужно выиграть и занять первое место вот в рамках этой подгруппы, чтобы сборная Украины попала уже в элитный дивизион мирового хоккея, и мы играли на равных с россиянами, чехами, канадцами американцами. Вот это задача на ближайшее обозримое будущее. Ее нужно выполнять, и я надеюсь, что Андрей Назаров успешно проведет команду, потому что результат, который был им показан на сегодняшний день, хоккейный клуб Донбасс за 4 там, тура до окончания регулярного чемпионата КХЛ на третьей позиции своей, ну, и своей конференции. И, и уже в зоне плей офф Це говорить о том, що це спеціаліст большой букви, і ми всі очень сподіваємося, що Андрій Назаров допоможе і команде. Спасибо за відповідь і за грунтовну розмову. Я зрозумів, що надія у нас є все-таки, і наші мрії можуть збутися. З нами був президент Федерації хокею Донецької області Ігор Петрович Ончул. Спасибо йому велике за грунтовну відповідь. Что ж, за головними подіями спортивного життя регіону та країни дивіться у програмах «Спортивний простір» та «Регіональна служба новин». До зустрічі за тиждень!